Здравствуйте, я технический директор компании «Экокамин». Работаю в компании более 20 лет, специализируюсь на проектировании и монтаже каминов. Сегодня расскажу, как правильно растапливать камин. Ключевой фактор в работе камина – это дрова. Камины компании «Экокамин» работают на любых породах древесины. Главное в дровах – это влажность, не выше 18%. Такая влажность достигается в колотых дровах, пролежавших под навесом не менее 1 года. Какая же порода древесины лучше? По большому счету, порода древесины не влияет на качество работы камина. Наиболее популярные дрова – это березовые. Березовые дрова дают высокую теплоемкость, и при горении нет эффекта стреляющих искр. Твердые породы древесины, такие как бук, дуб, вяз, выделяют при горении много тепла, но пламя при горении таких дров не столь красиво. Хвойные породы древесины можно сжигать в наших каминах, но это нежелательно, потому что при горении хвойные породы стреляют искрами. Сегодня растопим камин Рио. Это новое изделие компании «Экокамин». Топка подовая. Соответственно, значит, вниз кладем 2 небольших полежка. Выше укладываем основную массу дров. Стараемся их укладывать в виде колодца. Топочная часть, как вы видите, небольшая, поэтому дрова примерно 20 сантиметров длиной. Сверху укладываем растопку. Это мелко расколотые дрова. Ручка управления подачей воздуха на горение должна стоять в положении максимальной подачи воздуха, то есть повернута вправо. Соответственно, дрова уложены таким образом, что внизу лежат более толстые полежки, а сверху лежит растопка. Разжигать будем сверху. Как вы видели, камин Рио компании «Экокамин» отлично растапливается, поэтому приобретайте и наслаждайтесь видом огня.